отрывочки из каких-то новых книжек современных писателей или поэтов. Ну, в конце журнала обязательно можно прочесть какие-то интересные высказывания из сочинений детских или какие-то анекдоты школьные. Ну, достаточно много всего. Вот я даже могу прямо сейчас, вот, смотрите, ребят, переверну и прочитаю вам из ваших сочинений. Печенеги питались печеньем. Перед ним, сидя на коне, стоял всадник. На богатырях были шлемы, кольчуги и рукавички. Смелость и любовь к родине столкнулись в князе Игоре. Правда смешно? Кто не любит ходить в походы, кто не любит жечь костры. Костер, это, ну, во-первых, это, конечно, не прямое название, а может быть, скорее всего, конечно, переносное название в этом журнале, но костер — это как искорки чего-то веселого, необыкновенного. Искорки пламени и искорки творчества, я бы сказала так. Вот оно, название этого журнала. А то, что помещено здесь, мне кажется, всегда интересно всем, потому что школьная жизнь для ребят, она, конечно, интересна. Плюс здесь мы можем прочитать высказывания ребят о любимом литературном герое, о любимой книге. Это же очень интересно, прочесть мысли своих собственных ровесников и сверстников. А для какого возраста вы посоветуете этот журнал? Журнал советую с класса, наверное, 3 по класс 7. Спасибо, Людмила Леонидовна. Потому что для каждого возраста есть свои журналы. Ну вот «Костер» вот как раз для среднего школьного возраста. Пожалуйста.